Это одно из условий построения ее будущих гармоничных отношений. Вообще было бы неплохо вообще с девочкой поговорить о том, каково отношение мамы к таким явлениям. Мы ведь часто избегаем этого или стесняясь, или делая вид, что этого в природе не существует. Просто закрываем глаза и хотим, чтобы дети наши этого и не видели. Но ведь каналов информации очень много, и ребенок получает информацию не только из родительских уст. Очень хорошо, если родители а, противопоставят этому мощному наполнению информационному своему, свою точку зрения. Это важно для ребенка, а, это авторитетное мнение. Я полагаю, что отношения мамы с девочкой вполне гармоничные, а, нет причин думать о другом. Поэтому маме стоит поговорить с ребенком и сказать, как она сама относится к таким между парами однополыми. Девочка входит в такой предпубертатный период, и вопросы, скажем, связанные с отношениями полов, уже могут ее интересовать. <соценно -постеревизм> Ну, Я бы сказала, что не единственный путь, но очень продуктивный, потому что диалог с ребенком ⁇ это вообще, я бы не я бы назвала это высшим пилотажем. Это действительно очень высокое мастерство быть в постоянном диалоге со своим ребенком. И а, когда ты чуток к его потребностям, к его интересам, к его запросам, таких а, ситуаций угроз для ребенка ну, практически не возникает

партнерские отношения, когда они абсолютно равны. Партнерство в отношениях между детьми и взрослыми, по моему убеждению, быть не может. Отношения взрослых и детей вертикальные, то есть взрослые должны быть авторитетом для детей. Эта авторитетность никак не связана с тем, что можно говорить по душам. Но принимаются решения взрослым, и тогда ребенок это принимает. Если эти решения связаны с его жизнью, здоровьем и действительно важны, то ребенок принимает любые решения взрослого. Но это тоже искусство, вот такая форма отношений с ребенком. Партнерство, на мой взгляд, только разрушает отношения детей и родителей, потому что родители оказываются совершенно беспомощными в той ситуации, когда надо своего ребенка призывать к ответственности. Они не имеют таких средств. Ну как, они же партнеры. На самом деле эта ситуация смешная, когда мама маленького ребенка приходит и говорит, мы с ним принимаем решение сообща, мы все обсуждаем, мы партнеры. И мне всегда хочется спросить, а ваш ребенок что, зарабатывает деньги, он содержит семью, он принимает жизнеопределяющие решения? Нет. Тогда в чем состоит партнерство? Тогда ребенок, принимая эту игру, а это действительно игра, негодует, когда вдруг взрослый оказывается не партнером. И когда взрослый пытается принять какие-то решения. То есть здесь, мне кажется, нужно быть очень честным с ребенком и изначально определить позиции взрослый, лидер в этих отношениях. Тогда и подростковый этап проходит безболезненнее и проще. Абсолютно благоприятная, потому что мама не категорична в своих выводах и оценках. Мама задает вопросы, а это всегда хороший знак. Если человек спрашивает, значит он готов услышать ответы. И мама, как я уже сказала, занимает достаточно правильную позицию в том, что она пытается построить гармоничную семью. Я не можу дивитися, як одягається молодь. Мені огітно і соромно. Вони просто безсовісні. Людмила Миколаївна. Людмила Ніколаївна не пише о том, що її більше всего роздражають в тому, як одівається молодеж. Що іменно їй нравится в тому одіянні. Поэтому мне кажется, что это какая-то все-таки личная установка автора. Такое бывает, допустим, у пожилых людей, неприязненное отношение к молодости. Тут нет предмета обсуждения, есть только личное состояние автора, который переживает чувство негодования. А предмет негодования трудно обсуждать, потому что об этом предмете ни слова. Я не могу смотреть, как одеваются молодежь при этом, как она одевается и что именно раздражает, ничего не сказано. тут нечего обсуждать, к сожалению. Я просто ненавиджу мужиков, які носят сережки и всякий там пирсинг. Я ненавиджу довгі патлы, и мне не бесит, когда нормальные девчата с такими встречаются. Данил. Ну, можно, конечно, говорить о том, что, скажем, длинные волосы, сетки в ушах, у молодых мужчин, у парней это признак такого явления, которое называется феминизация. То есть, когда мужчины становятся более женственными и приобретают какие-то присущие женщинам черты, даже аксессуары и атрибуты одежды. Но здесь есть риск большой: вывести какую-то общую классификацию и ошибиться. Потому что Предметы одежды, аксессуары, мода вообще диктуются средствами массовой информации да, и очень мощной индустрии. Поэтому мне трудно понять такое нетерпимое отношение к каким-то явлениям, допустим, длине волос. Я думаю, что это связано все-таки с каким-то негативным личным опытом. Но это можно предположить, что мальчик прошел через какую-то ситуацию неприятную и вынес вот Такий вердикт всім представителям от це групи с новолоса з цігаміша. Мені здається, що цей світ приречений. Кожен чоловік має коханку, кожна жінка палить. Діти починають стативі стосунки в 11 років. Родини жахливі, половини родин без батька. Все це просто жах. Віра Сергіївна, Красноград. Вот обратите внимание, всех авторов писем, писем объединяет одна общая черта. Это крайняя э, нетерпимость каким-то социальным явлениям, да? И очень большая степень обобщения. Ну, каждый из нас понимает, что не каждая женщина курит, что не каждый мужчина изменяет жене, что не каждый ребенок начинает половые отношения в 11 лет. Но автор письма это утверждает. И тогда возникает явление не менее опасное, чем то, чего оно опасается. То есть мы начинаем не замечать индивидуальных различий между людьми. Мы обобщаем и делаем вывод, что весь мир таков. Это, я бы сказала, какая-то степень фанатизма и одержимости, когда мы видим мир только в одном тоне. Я думаю, что толерантность как явление как раз состоит в том, чтобы мы эти полутона и краски видели, и чтобы мы признавали их право на существование. В конце концов, бунтовать против каких-то явлений это все равно, что бунтовать против природы. Есть состояние погоды, которые нам не нравятся. Мы не можем их изменить, и мы принимаем эти состояния погоды. Есть явления в обществе, которые мы по какой-то причине называем плохими. Понятно, что любой человек согласится, что изменять плохо. Курение вредно для здоровья и ранние половые отношения чреваты последствиями. Это также очевидно, как вода мокрая. Но важно не делать таких выводов и не зачеркивать всех черной краской. Дать возможность людям проявлять свои индивидуальные свойства и понять, что люди абсолютно разные, и психика неплохая и нехорошая, она черно-белая, полосатая. Поэтому такие явления существовали и будут существовать, как бы не возмущались авторы писем. Скільки не дивним замовлюшею відходи за нього. Ми хороші і вибухані мої різні, аніж боятися приклад інших людей, все ж дивніше зайнятися життям своїм. А ми чекаємо на ваші синка питання зі вашим життя, що простіше і вичерпається. реально и каждая встреча в нашем жизни не мы сами ее замовляем. Всю жизнь мне всегда везло на мужчин. Меня очень многие любили. Ну, и я, наверное, самая счастливая женщина, потому что у меня была школьная любовь, у меня была любовь с первого взгляда, любовь, которая длилась долго. Но замуж почему-то так и никто не взял. Я узнала, что на самом деле у него есть жена и дочь. Практически всегда любовный треугольник счастья никому из участников этого треугольника не приносит. Коханим та потрібним необхідність для кожного. Здається, що приймати любов простіше, ніж її давати, але й тут є питання. Не кожен уміє насолоджуватись відносинами, не шукаючи в них проблем, не підозрюючи партнера і не тероризуючи недоречними ревнощами. Чоловіків тиранів потрібно або каструвати, або саджати до в'язниці. Не що не біжать жінок. Ви ж хрупкі, красиві. Коли піднімається високий рівень страху, Ми не можемо асознавати і. Понимать, что происходит на самом деле, и мы не видим выхода, самое, что ужасное. Наши женщины, им не хватает любви, ласки. И на самом деле, к сожалению, это говорит о том, что самооценка этих женщин все-таки занижена. Жить с алкоголиком можно, только вот возникает вопрос, нужно ли с ним жить. Яку роль людина отводит себе у отношениях зі світом складывается еще в детстве. Дитина кохана и улюблена в родине, принимает любовь світу до себе, как належне. Важно помнить взрослым, ну, тем более родителям, о том, что внутри каждого ребенка испытывает целую бурю эмоций, и поэтому важно говорить с ними на языке чувств и эмоций. ты свою дитину бросям дитина еще чувствует повагу и любовь до себе в родине, меньше шукает авторитетов на улице. Семейное життя – шлях складной работы не только двух людей, человека и дружины, но и двух их родин. А мама – это сущий ужас. Она сказала, что я его сыну не подхожу, что смотрюсь на его как бы, уровне ужасно. Я должна спасти сына. Но у нас отношения хорошие со свекровью. Мы становимся бабушками, дедушками, это здорово. И каждый раз в любом возрасте можно находить вещи, которые будут нас вдохновлять, позволять нам жить очень такой красивой, интересной жизнью. Ми не підтримуємо жодної конкретної психологічної школи, ми не підтримуємо релігійних течій. Наші експерти досвідчені практичні психологи самых різних напрямків. Щастя можна знайти. Даже в самые темные времена, если не забывать обращаться к свету.